Лиса и волк. Русская сказка. Проголодалась лиса, бежит по дороге и смотрит, нельзя ли где-нибудь поживиться. Видит она, везет мужик на санях мерзлую рыбу. Забежала вперед, легла на дорогу, хвост откинула, ноги вытянула. Подъехал мужик, посмотрел на лису и говорит: «Славный будет воротник жени на шубу». Взял лису за хвост, бросил в сани. А лисонька проделала в санях дыру и давай в нее рыбу выкидывать. Выкинула всю, а потом и сама из саней потихоньку вылезла. Приехал мужик домой. «Ну, старуха, — говорит он, — какой воротник привез я тебе на шубу?» Подошла баба к возу. Ни воротника, ни рыбы. Тут дед смекнул, что лисичка-то была не мертвая. Погоревал, да делать нечего. А лиса тем временем перетаскала всю рыбу к себе в нору, села у норы и рыбку кушает. Видит она, бежит волк. От голода у него бока подвело. «Здравствуй, сестрица, что кушаешь?» «Рыбку. Здравствуй, братец, дай мне хоть одну». «Налови сам, да и кушай». «Я не умею». «Эка, ведь я ж наловила». «Ты, братец, ступай на речку, опусти хвост в прорубь, сиди да приговаривай: ловись, рыбка, мала и велика, ловись, рыбка, мала и велика». Рыба к тебе сама на хвост нацепится. Да смотри, сиди подольше, а то не наловишь. Волк пошел на реку, опустил хвост в прорубь и начал приговаривать: «Ловись, рыбка мала и велика, ловись, рыбка мала и велика». Долго сидел волк у проруби, всю ночь не сходил с места. Хвост его и приморозило. Попробовал приподняться, не тут-то было. «Эка, сколько рыбы привалило, и не вытащить», – думает волк. Смотрит, а бабы идут за водой, увидели волка и кричат: «Волк, волк, бейте его, бейте!» Прибежали и начали колотить волка. Кто коромыслом, кто ведром, кто чем попало. Волк прыгал, оторвал себе хвост и пустился без оглядки бежать. «Хорошо же, — думает волк, — уж я тебе, лиса, отплачу». А лисичка-сестричка, покушавшая рыбки, захотела попробовать еще что-нибудь стянуть. Забралась она в избу, где бабы блины пекли, да попала головой в катку с тестом. Вымазалась и убежала. Бежит, а навстречу ей волк. «Так-то ты учишь меня, лиса! Всего меня исколотили!» «Эх, — говорит лисичка-сестричка, — у тебя хоть кровь выступила, а у меня мозги. Мне больней твоего, еле плетусь». «А то правда, — говорит волк. — Где тебе идти? Садись уж на меня, я тебя довезу». Лисичка села, да потихонечку и говорит: «Битый не битого везет, битый не битого везет». «Что ты там, лисонька, говоришь?» «А я говорю, битый битого везет». «Так, милая, так,